10 грудня уночі в місті жовті води пролунав вибух. Подія сталася у подвір'ї житлового будинку по вулиці Шевченка. Від саморобного вибухового пристрою загинув місцевий мешканець. Подробиці розповідає начальник Жовтоводської поліції Дмитро Смирний. 00 часов 10 декабря нам в дежурну частину Жовтоводського відділення поліції поступило повідомлення від громадян, проживающих по адресу улица Шевченко дом 17 о том, что под подъездом произошел неизвестный взрыв вот, и находится человек на земле. Вы, выехав на место происшествия, мы обнаружили возле подъезда указанного дома мужчину 87 -го года рождения, я данные раз говорить не буду, его, вот, у которого были множественные осколочные ранения. Вот, и по прибытию уже следственной оперативной группы на место происшествия и скорой помощи он уже скончался. Вот, э, в результате отработки места происшествия было э, с участием взрывотехнической лаборатории, э, с участием экспертов Днепропетровского НИКЦ вот, э, было установлено, что э, взрывом послужила самодельная взрывное устройство, вот, предварительно эквивалент взрыва составлял 30-50 грамм тротила, предварительно, вот еще раз хочу сказать это самодельное, не граната, не мина, вот самодельное. А постраждал еще кто-то, бывало же все было возле Не постраждал, никаких повреждений нету, ни имущества, ни окон, повреждений нету. Вот. Взрыв как бы был принят нашим потерпевшим фактически полностью на себя этот взрыв он принял. Поэтому никаких разлетов не было, предметов, которым был начинен это взрывное устройство. Потерпевший житель Желтый Год, он снимал в этом подъезде квартиру и проживал временно в этом подъезде. А ну, род занятий, можно сказать, что Работал, работал, где работал, пока не буду говорить, да, ну, работал, все, возвращался домой, у сестры был в гостях. А каким чином он натрапил на этот выбуху на выбуховый пристрел? Мы рассматриваем сейчас две версии основные. Это версия то, что это подорвали его, и вторая версия то, что взрывное устройство находилось при нем и вследствие может небрежного обращения вздитонировало и взорвалось вот. есть некоторые факты, которые где-то указывают на это, что возможно и оно взорвалось, но еще раз говорю, мы не берем за основу эту версию, то есть рассматриваем две версии, то есть подрыв и следствие неосторожного обращения с взрывным устройством более конкретно пока я не могу ничего вам сказать, потому что мы сейчас только собираем все доказательства, проводим проверку, оценку их. То есть и из этого уже будет получаться у нас картина. Уже после того, когда мы проведем расследование, я может, дополнительно вам дам информацию. Личность потерпевшего нам известна, значит, участником АТО он не являлся. Психически больным он не являлся, то есть обычный судим. гражданин, вот, не судим, но были у него привлечения в милицию, вот, ну, я не думаю, что это как там отразилось. Если есть граждане, которые были свидетелями или очевидцами данного происшествия, то, конечно, хотелось бы обратиться, чтобы они к нам пришли и рассказали, чтобы мы могли понимать картину всего происходящего. Дмитро Смирний не виключає, що даний випадок може бути пов'язаний з попереднім вибухом, який стався в місті напередодні виборів у штабі політичної партії відродження. Ми не відкидуємо цю версію, тобто ми будемо її перевіряти, теж... товпадіння тобто є, так? Там зрив, тут зрив. Как бы уже можно говорить, какая-то линия есть. Ну, это может быть и случайность какое то совпадение, а может действительно взаимосвязь какая-то есть. Вот. А, Но ну, а чтобы уже более детально и точно говорить, для этого нам надо провести комплекс экспертиз. Вот. Если, если экспертизы нам покажут, что и там, и здесь при взрыве использовалось идентичное взрывчатое вещество, то мы тогда уже можем говорить, что где-то есть связь, и тогда уже работать в обоих направлениях. Пока мы сейчас вот только назначили экспертизы, только будем проводить экспертизы, выяснять все эти как раз вопросы, и после этого уже будем дополнительно планировать свои действия.